Я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посмеет. Никогда, ни при каких условиях. С чего это вы так думали-то? Ну и реально. Вот те, кому больше 40 лет, вы с чего так думали, я понять до сих пор не могу. Как видите, на календаре уже 30 серпня 2024 года, ну и уже даже на затягивающие рупоры Путина не верят в всемогутность Федерации. Владимир Владимирович, в феврале 22 года ваши подконтрольные СМИ говорили, что у нас эта операция закончится за три дня. Вы извините, она уже идет третий год. Третий год, как мы демонстрируем, что вони не на тих напали. До речи, аналогичные думки мучать теперь и Соловьева. Він обурений, что на все атаки заплющуються очі. очи. Серьезно, что хоть раз ответ был? Нет, С чего ответ... им понимать? Я вам так скажу, что э, вот... Э, от, Северные отвлекаешь... потоки, они взорвали, мы не ответили. Крокус мы не ответили. А так и на Курск не ответили. А, то это они нам еще не ответили, выявляется. Що ж, давайте тоді подивимося, до чого сьогодні пропагандисти закликають Кремль. Бо вони визнають, що Росія насправді не готова воювати із Заходом, і при владі не вистачає духу бити по центрах ухвалення рішень. Це у Берліні, Лондоні та навіть Вашингтоні. А Марданто, взагалі, констатував, що Російська Федерація не всемогутня, тому не варто у відповідь на перетин якихось там червоних ліній чекати від неї удару відплати. А если жители России в этот час досі верить у противоположное, то это так и їхня проблема. Ну, мере, он так и сказал. А инфантильность это всегда эгоизм. Человек полностью сосредотачивается на себе, на своих личных переживаниях. Вот, вот, мне плохо, мне больно, мне некомфортно, мне страшно. Вы немедленно, потому что мне плохо должно нести ответный, сокрушительный, лучше ракетный ядерный удар. Немедленно. Не потому, что в этом есть, ну, даже вот с точки зрения его личной логики, военная целесообразность. Нет. Потому что мое персональное эго страдает. Потому что я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посміє, нікогда, ни ні при каких условиях, С чего это вы так думали-то? ну и реально. Вот те, кому більше сорока літ, ви що так думали-то, Я понять до сих пор не могу. Бачите, як заспівали, і це ще ж не все. Змінила риторику чомусь навіть військові кореспонденти, ось там на болотах. Тепер вони кажуть, що у них вже і людей не вистачає, і колишнього потоку контрактників недостатньо. От я дві фотографії: Одну в пітері. в метро по поводу, так сказать, приглашения к вербовке, завербоваться, простите, в вооруженные силы. Видите, уже 2,1 миллион в Питере. Но очень более красноречивый плакат я встретил на одной из станций станции Московского центрального кольца. Я тоже вот привожу его привожу сейчас. Вот. Как видите, уже 2,3 3 20, миллиона рублей сразу, уже больше 200 тысяч там, в месяц, пожалуйста, то есть первый же месяц. Завербованному предлагается там, больше трех миллионов. Вот. А приветствуются гастарбайтеры, видите, там мигранты предоставляются, что называется, гражданство. И видите, 8 тысяч рублей за каждый день штурмовых действий. 50 тысяч рублей за продвижение штурмовых действий на километр вперед. То есть все, все заливается деньгами, все заливается баблом. Вот и о чем это говорит, ребят Вот любой западный там или враждебный разведчик сразу же сделает выводы, потому что что людей просто-напросто очень не хватает, что прежнего потока контрактников недостаточно. А вот про втраты Федерации, ой, сей зетник Калашников, даже говорить и боится, но он добавляет, все это приведет до новой воли мобилизации. Але цього разу мобилизованных навіть не буде чим забезпечити. Так что оккупантам доведеться закуповувати спорядження за власний кошт. Он сразу сделает вывод о том, об уровне потерь, между прочим, и о уровне, и о, сказать, потоке ныне желающих заключить контракт. Толкает враг объявлять еще один призыв резервистов, как осенью 2022 года. А это, кстати, угроза. Они специально подталкивают наши власти к этому, зная, что наша власть этого очень-очень боится. Потому что, как вы понимаете, призывать придется очень многих. Вот это может вызвать болтанку и, так сказать, острые события в стране, поскольку, как вы понимаете, э, целовое снабжение с 2022 года не у. Сейчас Министерство обороны находится там, сажает генералов. Там естественная дезорганизация. Да и, в общем-то, э, как, как мне говорят, э, как доносят с фронта, в общем, э, в том же Курске, с целым же очень-очень большие проблемы. Вот чтобы сейчас призвать, призвать полмиллиона минимум, вот это, значит, столкнуться с теми же проблемами, что ничего не хватает, что надо собирать за свой счет, закупать и прочее, прочее. Как вам такие видвертизи знания? Мені знаєте, здається, це найкраща мотивація для нас з вами працювати, підтримувати Збройні Сили України і робити все, що в наших силах, щоб пропагандисти і далі буквально волали про свою безпорадність. Бо очевидна всім правда, яку тепер і бачать, і розуміють на Росії, і яку, до речі, говорити вголос там, от буквально небезпечно для життя, таки прорвалася в маси в ралі. Про то, что все хорошо, там 2 миллиона э, комплектов обмундирования, А по итогу, когда все началось, матери и старушки в тылу должны на фронт посылать там носки и, в общем, скидываться, скидываться всемиром на беспилотники. Хотя говорили, что все нормально и так далее. Арматы нету, этого нету, того нету. И фактически по ходу боевых действий в необъявленной войне, что война не объявлена, нет даже Государственного комитета обороны нет, как бы непонятен статус даже правовой многих действий. Вот здесь вот на территории, где СВО объявлено, значит, там есть определенный статус, да, на территории областей. Президент дал приказ там действовать, помогать. А на территории Курской области только сейчас был объявлен антитеррористический, значит, этот самый режим контртеррористической операции, которую даже не армия руководит, ей руководит ФСБ, Национальный антитеррористический комитет, которому армия может подчиняться. То есть военные, на самом деле, разными устами. Устами Сергея Кургиняна, устами Влада Шурыгина, ну, Влад был первый, кто об этом заговорил. Устами там других, значит, сладкого такого храброго военкора стали называть вещи своими именами. Расфигачим всех, говорит Кургинян. А расфигалка-то у вас есть? И дальше описывают один и тот же. Поэтому все погрозы из российских телеканалов, поверьте, это лишь словесная диарея. Даже цей шабаш у студии Соловьева. Им помешает дать французское или британское тактическое ядерное оружие? Ну, вы понимаете... Ну, от России же ответа ни на что нет, нет. Да, ну, нет. на территорию вошли, вошли. Нормально, давайте им дадим тактическое оружие под предлогом, что если вдруг Россия захочет нанести удар тактическим ядерным оружием, у Украины будет чем себя защитить. Владимир Рудольфович, потенциал тактического ядерного оружия России и Запада... Он пока что не сопоставил. Что не остановило он... врага от агрессии? Ну, не остановило. Что да, не но... остановило от удара вглубь нашей территории? Они... От проведения терактов в Крокусе? от действий их разведных аппаратов, которым они наводят удары по Крыму. Это же их не остановило? Не остановило. Они считают, что э, мы, э, если применим ядерное оружие, то это в самый последний момент в соответствии с нашей доктриной. Но я, я считаю, что, во-первых, мы уже в соответствии с основами применения ядерного оружия после того, как они атаковали нашу станцию раннего предупреждения о ракетном нападении в Армавире, это уже так сказать, повод для применения ядерного оружия. Более того, если мы будем применять ядерное оружие, я еще раз в мое глубокое убеждение, применять ядерное оружие на территории Украины бессмысленно. Серйозно, невже таке вони зрозуміли, що у всі ці погрози про ядерний попіл, тобто це їхнє масштабне і псо, більше ніхто не вірить? Цікаво, цікаво, правда. А що ж тоді буде далі? Мені дадуть Україні ядерне оружие, бо ну, на, ми ж не відвічаємо. Ну сейчас а Україна скажу та ну, ні. Не... Мы им дали, это уже не наше оружие, это украинское оружие, как немцы. Говорят, это же не наше, Ну не... мы не это в детском саду, естественно, они понимают, что ответ был. Да будет, ничего они будет. не понимают. Да понимают они Серьезно, все. а что, хоть раз ответ был? Нет, С чего ответ... им понимать? Я вам так скажу, что э, вот... Э, от, Северные отлипясь... потоки, они взорвали, мы не ответили. Крокус мы не ответили. А так и на Курск не ответили. А так и на наши... Извините, места расположения стратегов на наши глаза мы не ответили. Да не, вы просто так сильно махали ядерным кейком, что махалка сломалась. А вот что касается Мурманска, то что Олеся рассказала и беспилотника, чего-то мне это очень, очень, мне очень, не нравится. Что хорошая хороший? новость? Хорошая новость? Конечно. Скажи, ты Начну? про Мурманск, про беспилотник украинский? Да. Хорошая новость. Конечно. Можно поподробнее, пожалуйста? Это э, говорит только о том, что мы не ждем у моря погоды, а готовы, в том числе и там, где Украина рядом не валялась. Они, же... по-моему, не первый раз уже пытаются да, аэродром оленя атаковать. И Ленинградск... да. Мы и Ленинградскую область помним. То есть каждый, каждая информация о том, что мы сбиваем, и даже на самом деле неважно где, это хорошая новость, потому что мы ждем, мы готовимся, у нас есть для этого необходимые силы и средства. Ну, это хорошие новости. А хорошая новость в том, что мы действительно мы, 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 ждем, и действительно, независимо от того, где находится стратегический там, наш аэродром, мы его охраняем. Да. Это, конечно, фантастическая, удивительная новость. Я, не знаю, я мог бы это посоветовать, если меня спросили бы, и до всего происходящего. Ну, если бы спросили. Вот. А плохая новость в том, что их беспилотники долетают каким-то образом до Мурманской области. Вот в этом как раз нет ничего удивительного. Теперь этим студийным шурам не верят и россияне. И появляется много запитань и до них, и до Путина. У меня есть еще вопросы к Владимиру Владимировичу Путину, касающиеся того, как мы сейчас живем. Владимир Владимирович, в феврале 22 года ваши подконтрольные СМИ говорили, что у нас эта операция закончится за три дня. Вы извините, она уже идет третий год. Есть такой депутат Константин Затулин, который сообщил не так давно, что у нас эта операция не достигла цели денификации, не достигла цели демилитаризации. Это было официально заявлено депутатом Госдумы. Почему у нас сотни тысяч заводов перестали существовать при вашем правлении? Это разве не является признаком госизмены и диверсии? Почему народ нас так живет сейчас в нищете? Люди гибнут, до этого даже дошло. Вот эти вопросы, которые мы хотим озвучить и получить на него ответы. И требуем ухода от вас Проса президента Росії казала, тепер вони розуміють не все за планом. Бо плани Кремля щодня коригують Збройні сили України вірніше розбивають їх вщент, які рожеві мрії Путіна захопити всю нашу країну. І якщо підсумувати. То риторика пропагандистів сьогодні теж вже не така зухвала, як приміром була у лютому 2022-го. Ви ж пам'ятаєте, тоді вони хотіли захопити Київ за три дні. Вони власне збиралися це зробити. Ну а зараз Понятное дело, що зараз, во время войны тоже как бы не прибавляється позитива для всього Так сказать, острі события в стране, поскольку, як ви поняєте, э, соцілової стабжині з дві тисячі два не года. У... Сейчас Министерство обороны находится там, сажает генералов. Там естественная дезорганизация. Да и, в общем-то, как мне говорят, как доносит с фронта, в общем, в том же Курске, с Талангстаном очень-очень большой проблемы. У меня есть еще вопросы к Владимиру Владимировичу Путину, касающиеся того, как мы сейчас живем. Владимир Владимирович, в феврале 22 -го года ваши подконтрольные СМИ Говорили, что у нас эта операция закончится за три дня. Уже 21 день украинские войска находятся на территории Курского. Ой, Вы считаете, Андрей Да. Вы я считаю, вы потому что это позор. США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет JASSM для применения истребителями F-16. Просто для понимания. Модернизированная версия этой ракеты способна поражать цели на дальность до тысячи километров. Ось способна по Москве. А зараз тривожно в пропагандистських студіях дуже тривожно. Тож, українці, давайте продовжувати невпинно підтримувати збройні сили України. Давайте донатити на потреби сил оборони. І ми обов'язково вистоїмо. А Україна переможе. Ну а з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть нашу неньку Україну, і побачимось у наступному випуску.